Тянет, да и только. Поводок отсоженный. Вот он. Один. А думаю, что туда как-то... А этим я его за хвост еще. А тот поводок, наверное, во рту. О, тот на 3,5 был, этот, наверное, на пару килограмм. Вот он, хорош, красавец. 2 килограмма на 2. Хорошенький. Ну, бонус вечерний. Классный, классный, ё-моё. Шикардосовский. Шикардосовский. Удочки поедем делать.